Всем здравствуйте, с вами Власник Максим Владимирович. Сегодня 21 августа 2024 года. И я прочитаю вам цитату из Библии: Притчи Соломоновых. Наставление, увещение, сын мой, если ты примешь слова мои и сохранишь при себе заповеди мои, так что ухо твое сделаешь внимательным к мудрости и наклонишь сердце твое к размышлению, если будешь призывать знания и взывать к разуму, если будешь искать его, как серебра, и отыскивать его, как сокровище. То уразумеешь страх Господень и найдешь познание о Боге. Ибо Господь дает мудрость, из уст его знания и разум. Он сохраняет для праведных спасение. Он щит для ходящих непорочно. Он охраняет пути правди и оберегает стези святых своих. Всем гарного дня. С вами був Власник Максим Володимирович, зірка готельного, ресторанного підприємства.